Всем здорово, с вами Бобровский. Сегодня поговорим про такой мем, как кашляющий кот. Мем появился, кстати, уже давно, но рассказать я про него решил сейчас. Многие про этот мем вообще не знали, а многие про него и не знают до сих пор, поэтому я расскажу. Ну, ладно. Мем с кашляющим котом относится к отфотошопленному изображению кошки, которая стала вирусным после того, как его сравнили с лицом маленьких детей, когда они кашляют. И, в принципе, сфотошопили. 27 ноября 2017 года аккаунт инстаграма Idas Create Yours в профиле, в котором публикуются фотографии животных, опубликовала фотографию кошки с открытым ртом и широко раскрытыми глазами. А 3 декабря пользователь твиттера Али Хайгерс написала в твиттере изображение с подписью «Вот как кашляют маленькие дети», получив более 200 тысяч ретвитов и 630 тысяч лайков. Другие пользователи из твиттера ответили на твит, подтвердив сравнение кота с детьми, которые кашляют. Пользователь твиттера Джулия Спидза ответил на твит, показав, что ее младший брат выглядит точно так же, как и сфотошопленный кот, когда кашляет. А у меня на этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Бобровский. Всем удачи, всем пока.